Ты не поняла? А чё это мы тут сидим? Иди за сестрой смотри. А что же не смотреть? Она вон с дурацкой подружкой плавает. С какой подружкой? Ну, с Фёклой! Наконец-то родную душу нашла! Лариска, я тоже по тебе очень скучала! Нам нужно такой скандал учинить! Стартуем! Давай со мной, моя подружка! Давай, Лариска! Ура! С разбегу! Сиди на берегу, а то опять забрызгаешь. Чуть-чуть брызнул. Не брызгай, я сказала! Мам, это рыбы! Я на берегу! Рыбы ему! Еще! Ты чё, русских слов не понимаешь? Не понимаю! Я на китайском скажу. Бияо, футьё. Все, я сказала, захожу. Время пришло?